Существует два вида египетской пластики – скульптура и плоские изображения, подчиняющиеся одним и тем же законам стиля, независимо от того, представляют ли они собой живопись или рельефную работу. Материалом для скульптуры служили у египтян камень, дерево, слоновая кость, бронза и глина. Важнейшие памятники египетской скульптуры, статуи богов и людей, встречаются также фигуры животных. Изваяния людей ставились в гробницах и храмах. В первых, кроме нескольких статуй, представлявших умершего в различном виде, помещались также изображения его слуг. Перед храмами и внутри их ставились статуи царей, строителей и основателей этих зданий. Нередко подобные статуи также представляли одно и то же лицо в нескольких видах. Изображения богов в египетской скульптуре играют второстепенную роль. Скрываясь в мрачных святилищах, куда допускались только фараон и жрецы, фигуры богов, если они имели человеческий облик, изображались в нильской ладье. В других частях храма изваяния божеств являлись не предметом поклонения, а обетными приношениями. Хотя божества, покровители отдельных областей и городов Египта, имевшие чисто земной характер, впоследствии нередко сливались со светлыми богами-небожителями греческой религии. Однако эти божества, несмотря на небесный свет, их озарявший, не могли сбросить с себя земной оболочки. Египетский народ почти всегда представлял себе богов в образах священных животных. Амон, древний бог города Фив, даже во времена римского владычества, превратившись в Юпитера Амона, сохранил свои бараньи рога. Поклонение его двойнику, древнему богу солнца Ра, возникло из обожествления копчика. Пта, древний бог художников Мемфиса, чтился в образе священного быка Алиса. Гатор, богиня неба и любви, в образе коровы. Сопк, местное большинство Фаюма, в образе крокодила. Горус, бог солнца, в виде копчика. Животный элемент менее заметен в изображениях Нейфы, всевидящей богини Саиса, но особенно в изображениях Осириса, великого бога умерших, культ которого был продолжением культа древнего божества, покровителя Абидоса и его супруги Исиды, мудрейшей из всех людей и богов. Египетские скульпторы в большинстве случаев ограничивались приделыванием к божеским статуям голов священных животных. При этом, само собой разумеется, изображениям богов не только в не придавалось облагороженных человеческих черт, но и создавались новые существа. Гораздо реже производили египтяне такие статуи полулюдей-полузверей, в которых к туловищу животного приставлена человеческая голова. Главные образчики подобных изваяний – сфинксы с туловищем льва и головой человека, олицетворяющие собой божественное происхождение царской власти. Это скульптурное изображение было столь распространено в древние эпохи и в последующие времена, что не только бесчисленное множество раз повторяется в египетском искусстве, но и доныне остается достоянием художественного творчества. К числу изображений двойственного характера из чисто животного царства принадлежат гриф, крылатый лев с головой орла, имеющий без сомнений азиатское происхождение, и изображение львицы с головой копчика, порождение чисто египетской фантазии. Наконец, примером человеческих крылатых изображений могут служить также статуи Исиды и Нефтиды, игравшие некоторую роль в египетском искусстве позднейшего времени. Разумеется, египетские скульпторы лучше знали строение человеческого тела и правильнее воспроизводили его, чем другие народы. Жаркий климат Египта, заставлявший носить лишь самую легкую одежду, способствовал изучению нагого тела. Лучшие из древнеегипетских изображений человека в стоячем или сидячем положении почти не оставляют желать ничего большего, если вообще требовать от скульптуры передачи нагого тела, застывшего в неподвижности. Такое условное воспроизведение человеческих фигур может быть объяснено первоначальной ступенью развития искусства, выше которой не поднимался ни один народ до греков, лишь в начале V века до нашей эры, ушедших дальше по пути художественного творчества.
На примере именно египетской скульптуры основал Ланге свое учение о фронтальности в пластике древних и первобытных народов вообще, равно как и культурных народов, стоявших на одинаковой ступени развития с народами Древнего Востока. Вопрос, выработали ли египетские скульптуры законы, определяющие сравнительную величину отдельных частей человеческого тела, имели ли они для этого канон, представляется спорным. Диодор говорил, длину всего туловища они делили на 211 к 4 части и сообразно этому определяли взаимное соотношение всего остального. Одни из первых египтологов 19 столетия принимали за единицу этого египетского канона длину одного из пальцев. Новейшие же исследователи, безусловно, отвергают существование канона в египетских скульптурных изображениях людей. В крайнем случае, правила пропорциональности частей в статуях могли существовать только в эпоху Птолемеев и римского владычества. Тем не менее, в египетской скульптуре были законы, связывавшие свободу движения и поз человеческих фигур, требовавшие от них неподвижного фронтального положения. В египетской скульптуре встречаются целые группы человеческих фигур, и в них-то именно выказывается особенно сильно закон фронтальности. При этом главная фигура своим размером вдвое или втрое превосходила величину остальных. Правило, по которому фигура, в большинстве случаев царь, изображалась гигантом в сравнении с окружающими его фигурами, соблюдалось и в египетских изображениях на плоскости. Этот способ обозначения духовного превосходства одного человека над другим посредством увеличения размеров его фигуры должен быть признан вполне естественным на известной стадии развития искусства.